У вас там такая речка течет? Слушай. Вы увлекались пением? Да, я увлекался пением. Владимир Высоцкий в маске. На подготовку совершенно не было времени. Просто увидел этот шедевр и не мог удержаться от того, чтобы исполнить. Чтиво. Смеюсь навзрыд среди кривых зеркал. Меня, должно быть, ловко разыграли. Крючки носов и до ушей оскал, как на венецианском карнавале. Что делать мне? Бежать да поскорей? А может, вместе с ними веселиться? Надеюсь, я под маской зверей. У многих человеческие лица. Все в масках, париках, все как один. Кто сказочен, а кто литературен? Сосед мой справа грустный орликин. Другой палач, а каждый третий дурень. Я в хоровод отступая хохоча, но все-таки мне неспокойно с ними. А вдруг кому-то маска палача понравится, и он ее не снимет. Вдруг орликин навеки загрустит, любуясь сам своим лицом печальным. Что если дурень свой дурацкий вид таки забудет на лице нормальном? Вокруг меня смыкается кольцо, меня хватает, повлекают в пляску. Так-так, мое обычное лицо все остальные приняли за маску. Петарды, конфетти, но все не так, и маски на меня глядят с укором. Они кричат, что я опять не в такт, что наступаю на ноги партнерам. Смеются злые маски надо мной, веселые те начинают злиться. За маской пряча словно за стеной свои людские подлинные лица. За музами гоняюсь по пятам, но ни одно не попрошу открыться. Что если маски сброшены, а там все те же полумаски, полулица. Я в тайну масок все-таки проник. Уверен я, что мой анализ точен, и маска равнодушия у них. Защита от плевков и от пощечин. Но если был без маски под лицом, носи ее, а вы, у вас все ясно. Зачем скрываться под чужим лицом, когда свое воистину прекрасно? Как доброго лица не прозевать, как честных угадать наверняка мне. Они решили маски надевать, чтоб не разбить свое лицо о камни.